Всем добрый день. Так, ребята, как вот я вам обещал, дефектовка, диагностика и разборка АКПП Kia Ceed, мотор 1.6 MPI. Ну, коробка, вот, пожалуйста, автомат. Приехала, было жалоба, посторонний звук при когда набирается 20-25 км в час, посторонний звук. Ну, непонятно, там шуршит, грыбит. Ну, в общем, вот так, да. Что я здесь нашел? Давайте, откуда начинаем? Отсюда начинаем. С гидроблок. Это уже я померил. Электромагнитный клапан проверили. Сопротивлением все нормально, но работает почему-то некорректно. Так, это уже потом мы вернемся. Давайте вот отсюда начнем тогда. Масляный насос, износ, значительный износ самого ведущего шестерня и ведомая. Вот она. Можно сказать, что максимальный износ. Так, это будет под замену. Здесь гидротрансформатора, в принципе, она рабочая. Почему вот я приговаривал? Здесь главный виновник, я вам сейчас скажу, в этом масляном насосе есть внутренняя часть, иглоукачательный подшипник. Вот. Смотрите, когда гидротрансформатор было вот так она вставляется. И вот из-за люфт, из-за люфта пострадала самого насос, масляный насоса. Вот. И здесь самого посадочного места гидротрансформатора образовался синий. Вот она, синяя полоса. Вот за это я приговаривал. И за это мы меняем. Ну, вот когда пострадала масляный насос на большом скорости, на пониженной, повышенной, здесь, которые все опилки, стружки оттуда вышли и купались, гуляли везде, по системе там так далее. При работе электромагнитных клапанов, они же магнитные, они себе прихватывают, то есть прилепили, и здесь произошло зависание электромагнитных клапанов. Зависание. Когда зависание, у вас нормальное давление не будет. Зажим, который камеру фрикционного пакета, из-за нехватки давления, смотрите, перегрев и сгорело. Фрикционный пакет, вот это, который отвечает повышенной скорость, 4, 5, 6. Вот как раз электромагнитный клапан вот этого на 3 цифр отвечает. Когда я проверил, здесь звук такой глухой, то есть то ли рабочий, то ли не рабочий. Вот. Поэтому так здесь я думал сначала электромагнитный клапан поменяем. Ну, вроде бы все. Да нет, ребята, тут еще есть гнездочки. Вот смотрите на гнездочку гидроаккумулятора. Там задрала, там внутри часть, вот она. Гнездочки, колодец, вот эта часть, половина изношена. Значит, работало здесь некорректно. То есть нормальное давление не было, а вот как напряжение, сопротивление было все отлично. Вот. Поэтому вот пострадал фрикционный пакет Overdrive.
Есть еще у нас пониженная скорость, которая отвечает underdrive. Underdrive тоже, вот она, черное пятно. Это говорит, что зажим нормально не было, нехватка давления. Вот, пожалуйста, черное пятно. Поэтому он постоянно, как бы, хотя здесь не было, что пробуксовка, удар, пинка, ну, я не слышал. Но я слышал только, и даже за снаряда было указано, что посторонний звук. Но хорошо, во время приехал. Если еще я ездил бы дальше, еще хуже было бы. Я еще приговаривал, промежутку есть вал, который отвечает, крутящий момент передает в этом дифференциал. Подшипник, есть износ, тоже меняем, замена. Планетарный механизм самого корпуса, корона целая, рабочая. Солнечный планетарный механизм тоже, ну там есть немножко таких царапин, но я это оставил. Как бы ничего, не криминал. Пойдет. Самого корпуса планетарка, ну, тоже как бы рабочий, отлично. Дифференциал, почему я разбирал? Потому что, которые стружки попали между сетилит и есть еще шайба. Шайба, там просто задир, задрано. Теперь мы меняем вот эту шайбочку регулировочную. А полосик сателлит оставляем. Корпус, ну, не совсем пострадал, но оставляем. Только шайбочку поменяем и все. Сателлит тоже оставляем. Палец тоже оставляем. Шестерня тоже нормальный рабочий. Масляный фильтр, как бы само собой, замена. Вот как-то так, ребята. Так что Kia Ceed, автоматическая коробка, все завершил. Дефектовка такими результатами. Так что давайте тогда всем удачи, спасибо. Вот такие у нас сегодняшняя разборка, дефектовка АКПП. Еще раз, меняем гидроблок, сборы, электромагнитный клапан. Я сначала по отдельности думал, теперь уже, потому что корпус еще пострадал. Гидроблок меняем. Пакет овердрайв, повышенная скорость. Пониженный андердрайв, замена. Гидротрансформатор, замена. И насос, масляный насос, замена. Это первичка оставляем, они рабочие. Смотрите, самого гидротрансформатор, внутренняя часть рабочая, но из-за которой синяя полоса меняем. Что здесь? По-моему, вроде бы все. Все я вам сказал. Сейчас я отдам им все, потом пойдем домой. Но будем заказывать завчас. Здесь клиент не виноват, он не виновный. Главный виновник здесь подшипник, который игольчательный, масляные насосы. Чрезмерный люфт, все разбился. Ну вот такое все пошло, износ. Ладненько, всем пока, удачи вам, спасибо.